Приветствую вас на канале про кино. Здесь мы говорим только про те проекты, которые достойны вашего внимания. Вот мы дожили и до февраля. В целом месяц обещает быть любопытным. Нам предлагают не только премьеры новых проектов, но и продолжение полюбившихся сериалов, которые рвутся на малые экраны. В предыдущих двух роликах мы подвели итоги по самым рейтинговым сериалам и фильмам прошлого года. А сейчас, как всегда в первых числах, мы презентуем подборку наиболее интересного сериального контента на текущий месяц. Так что поехали! Анджелину Джоли и Брэда Питта зрители в этом сериале с аналогичным названием «Мистер и миссис Смит» не увидят. Эта история имеет отличие с оригинальным фильмом 2005 года. В этом сюжете двое незнакомцев устраиваются в шпионское агентство. Организация предлагает им богатую жизнь с путешествиями и домом мечты на Манхэттене. Но взамен по контракту они меняют имена и становятся супружеской парой. Их ждут сложности не только в рискованных заданиях, но и в отношениях друг с другом. «Мистер и миссис Смит» – шпионский комедийный телесериал. Актерский состав достаточно сильный. На экране мы увидим обладателя двух премий «Золотой глобус» Дональда Гловера и номинанта на премию «Золотой глобус» Пола Дана. Премьера намечена на 2 февраля на стриминге Amazon Prime Video. В 1999 году молодой американский журналист Джейк переезжает в Токио. Он становится первым иностранцем, ставшим репортером крупнейшей газеты на английском языке в стране восходящего солнца. В течение многих лет он освещает темный и опасный мир японской преступной реальности. В конце концов, судьба его сводит с боссом якудзы. «Полиция Токио» – криминальный телесериал, снятый по реальным событиям. Неожиданный хит HBO Max, основанный на мемуарах Джейка Адельштейна, раскрывает тайны якудзы Токио 90-х. Титульную роль исполняет Энсел Элгард, звезда «Малыша на драйве» и «Вестсайдской истории». К своим ролям вернутся и Кен Ватанабе с Рэйчелом Келлером. Так что основной каст без изменений. Япония в те годы выглядела вполне благонадежной страной, но за внешней мишурой кипели скрытые от непосвященных глаз страсти. Второй сезон сериала стартует на HBO Max уже 8 февраля этого года. В Калифорнии похищены 3 человека. Отчаявшийся отец, пропавший 19-летней Софи, звонит единственному человеку, который может помочь найти его дочь. Следователь Колтер Шоу вырос в дикой природе с родителями-выживальщиками. Молодой мужчина является опытным следопытом с аналитическим складом ума. Его хобби – путешествовать по стране в своем старом школьном фургоне. Детективный триллер «Следопыт» основан на романе американского писателя Джеффри Дивера. Режиссером проекта выступил Кен Олин, работающий над потрясающим сериалом «Это мы». Титульную роль в напряженном триллере исполнил актер Джастин Хартли. Для него это первая большая роль после завершения сериала «Это мы», в котором он работал вместе с режиссером проекта. Премьера первого сезона запланирована на канале CBS 11 февраля. События сериала происходят после Второй мировой войны в Париже. Это история молодого Кристиана Диора, гениального модельера 50-х, пошатнувшего своим появлением позиции Коко Шанель. На экране мы также увидим и других современников и соперников Диора, включая Бальмана, Баленсиагу, Живанши, Пьера Кардена, Ива Сен-Лорана и других. «Новый взгляд» — это биографический драматический телесериал с потрясающей актерской командой. Роль Кристиана Диора исполнил Бен Мендельсон, а роль великолепной Коко Шанель воплотила не менее великолепная Жюльетт Бинош, обладательница премии «Оскар» за лучшую женскую роль второго плана в фильме «Английский пациент». Также на экране мы увидим Мэйси Уильямс, известную по роли Арьи Старк в телесериале «Игра престолов», номинанты на премию «Оскар» Джона Малковича и Эмили Мортимер, сыгравшая Рейчел Саландо в триллере «Остров проклятых». Ждем премьеры на сервисе Apple TV+ 14 февраля. Астронавтка Джо возвращается на Землю после произошедшей во время космической миссии катастрофы. Она обнаруживает, что ключевые части ее жизни словно исчезли. В отчаянном стремлении главной героине придется окунуться в темные уголки человеческой психики, чтобы раскрыть правду о тайнах истории космических путешествий. Это необходимо сделать, чтобы вернуть все, что она потеряла. «Созвездие» – сериал в жанре психологического триллера. Главные роли исполнили Нуми Рапас, уже когда-то побывавшая в космосе в «Прометее» Ридли Скотта, и Джонатан Бэнкс, получивший признание критиков за роль Марка Эрмантраута в телесериале «Во все тяжкие» и его спин-оффе «Лучше звоните Солу». Премьера состоится на стриминговой платформе Apple TV+ 21 февраля. Мир погряз в многолетней войне наций огня против остального мира. Некоторые люди способны покорять одну из 4 стихий – воду, землю, огонь или воздух. 12-летний Аанг – аватар. Он единственный, кто способен покорить все стихии. Его призвание – спасти мир от уничтожения нации огня. «Аватар. Последний защитник» – приключенческий сериал в жанре фэнтези. Этот проект
перезапуск культового анимационного сериала 2005 года. Работа над ним началась еще 6 лет назад и является одним из самых ожидаемых премьер в текущем году, особенно среди поклонников мультсериала. Мы увидим развитие сил Аанга и его друзей в противостоянии с главным антагонистом Принцем Зуко. Интересно, что нового расскажет ремейк всем знакомой истории. Первый сезон сериала будет состоять из 8 серий, которые выйдут одновременно на стриминге Netflix 22 февраля 2024 года. Голландский корабль, управляемый шкипером-навигатором Джоном Блэкторном, терпит крушение у берегов феодальной Японии. Это был 1600 год, времена междоусобных войн. Нам поведают невероятно интересную историю о том, как англичанин, проживший в стране восходящего солнца 20 лет, стал уважаемым самураем. Став правой рукой крупного военного феодала, умный и опытный европеец стал участником борьбы за власть в Японии. Сёгун – историческая приключенческая драма. Это уже вторая экранизация одноименного бестселлера. Главные роли в сериале исполнили Космо Джарвис из «Острых козырьков» и Хироюки Санада, сыгравший яркую монументальную роль в фильме «Последний самурай» с Томом Крузом. Судя по всему, зрелище будет достойное внимания. Премьера состоится на стриминге Hulu 24 февраля 2024 года. И вновь ходячие мертвецы. В центре сюжета окажутся Рик и Мишон. Они на протяжении долгого времени были главными героями оригинального сериала. Теперь нам расскажут о том, как сложилась их дальнейшая судьба. Во время зомби-апокалипсиса люди становятся совсем другими, бледными отражениями тех, кем были сначала. Мы окунемся в мир, опустошенный конфликтами живых с нежитью. И главным героям придется понять, смогут ли они быть вместе. «Ходячие мертвецы. Выжившие» – постапокалиптический хоррор. Это уже третий спин-офф и сиквел оригинального сериала после «Ходячих мертвецов. Мертвый город» и «Ходячих мертвецов. Дэрил Диксон», вышедших в прошлом году и имевших зрительский успех. Помимо главных героев, которых все так же исполняют Данай Гурира и Эндрю Линкольн, поклонники увидят и новых персонажей из Гражданской Республики. Премьера сериала состоится 25 февраля 2024 года на телеканале AMC и стриминговом сервисе AMC+. Главным персонажем этой истории является проницательная и нестандартная женщина-адвокат. Она обладает уникальным даром находить неопровержимые улики. Это помогает выходить на след неуловимых преступников. Ради новой роли следователя Элсбет оставляет свою юридическую карьеру и переезжает в Нью-Йорк, чтобы начать новую главу в своей жизни. Теперь она помогает офицерам полиции раскрывать запутанные преступления. Элсбет – полицейская драма и спин-офф популярного сериала «Хорошая жена», выходившего с 2009 по 2016 годы. Спустя 8 лет Кэрри Престон возвращается к своей роли Элсбет Тассиони, которую она же сыграла в оригинальном сериале. За ту роль Кэрри получила 2 номинации на премию Primetime Emmy Awards как лучшая приглашенная актриса в драматическом сериале. Она полна решимости повторить свой успех. Премьера сериала запланирована на 29 февраля 2024 года на канале CBS. Ну что, у меня на сегодня все. Такими были самые интересные сериалы февраля 2024 года. В следующем ролике я расскажу вам о самых интересных фильмах, которые нас ждут в феврале. И чтобы не пропустить, ты должен обязательно подписаться на наш канал. Всем пока-пока, услышимся!